Здесь в годы юности моей старушка Божий, одуванчик вставал угол, стол диванчик всего за 25 рублей. Она любила молодежь, поэтов юных, музыкантов не будь, бездомен не найдешь. Такой поклонницы талантов, а жили тесно тесней. В одной квартире 7 семей, и были 32 жильца. Под краем 32 лица, диванчик пел, а стол скрипел. Мой угол был слепящий бел, и шел мне 23-й год, и светел был событий ход. Стиляк драконил чай, час героически сражался, пошел вовсю права качать, и с треском соображался. Поэзия пробила твердь, и каждый вечер шла на сцену, как на кострище, как на смерть. Поэтому, возвращая веру, брала нас критика на штык. Варила пошлость и дешевка, но нас прославил каждый втык, и это отрицать неловко. Диванчик пел, а стол скрипел, мой угол был слепящий бел, и шел мне 23-й год, и светил был событий ход. Такие были времена, такие страсти бушевали, а там, где угол не сдавали, трава сегодня зелена, и проживает одуванчик листом. Скрипел и пел диванчик, диванчик пел, а стол скрипел. В 7 кастрюлек суп кипел, 15 кошек, 7 собак делили коридорный брак, и мыли 32 жильца. Под краном 32 лица, диванчик пел, а стол скрипел, мой угол был слепящий бел, и шел мне 23-й год, и светил был событий ход. Диванчик пел, а стол скрипел, мой угол был слепящий бел, и шел мне 23-й год, и светил был событий ход.